Всем привет, с вами Итальяночка, добро пожаловать на мой канал. Сегодня мы запомним 7 выражений со словом «meno». Ну что, вы готовы? Siete pronti? Тогда начинаем. Parlare del più e del meno. Говорить о том о сём. Abbiamo parlato del più e del meno. Мы поговорили о том о сём. Meno male, слава богу. Или хорошо. Meno male che ci sei, слава богу, что ты есть. Meno male che te ne sei accorto. Хорошо, что ты это заметил. Fare a meno di qualcuno o di qualcosa. Обойтись без кого-либо или без чего-либо. Non posso fare a meno di te. Я не могу без тебя обойтись. Il meno peggio. Меньше из зол. Scegliere il meno peggio. Выбрать меньше из зол. Più o meno. Более или менее. L'affare è più o meno vantaggioso. Сделка более-менее выгодная. Alla meno peggio, кое-как тяп-ляп. Un lavoro fatto alla meno peggio, работа выполненная кое-как. Tanto meno, тем более, менее всего. Non voglio parlare tanto meno con lui. Я не хочу разговаривать, тем более с ним. А на сегодня это все. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Напишите, пожалуйста, в комментариях, если вам понравился этот урок. И апресто, до скорого. Ваша итальяночка.